друзья, вы на канале Тимур Менгазов, и сегодня я буду проходить робота кашля. На низком, просто на обычном мы все еще с мамой не прошли. Беру джойстик и буду проходить. Я буду атаковать как обычно. Но я с одной жизнью. Да, я с одной жизнью. Буду пытаться. Это сложно. Хочу сказать, очень сложно. Но мы сначала атакуем. Опять попался. Надо как-то поаккуратнее. Начну с самого низа. Здесь довольно легко. Я сломал. Здесь появляется бомба. Да, я уже понял. Очень плохо. Мы сейчас умрем. Да. Опять. Но лучше я буду ломать сначала этот лазер. Это всегда лучше. Теперь самый низ. И порежем тоже. Потом мы ультанем, когда здесь будет сердце. Нам здесь покажет. Яичко. Сейчас выходит сердце. И я сейчас ультану. Ауч. В самом конце я умер. Еще раз. Пока я не приду, видео не закончится. Правила такие. Да, это очень сложно довольно. Я бомбу не лучше. Опять умер. Я буду рад, если вы поставите лайк и подпишитесь. Я опять умер. Опять не смотрю уже. Довольно сложно так. С амулетом. Вот так делаешь. И опять умираешь. Опять забываю. А это же раунд. В этот раз я не забыл. Потому что здесь есть и другое. Так, жизнь дополнительная за то, что я полезу. Да, у меня не кольцо сердца. Да, вы можете посмотреть по ютубе, как это все проходят на обычном. Ну, поставьте, пожалуйста, лайк с подпиской. Я буду очень рад.
атакуем. Ну, правда. Атакуем. Посможем. Атакую бомбой. Я смогу. Если я пройду прямо сейчас, то поставьте лайк с подпиской. Прошел. И всем пока.